Это не просто очередной этап импортозамещения, это уже ответ крупным российским производителям теплой зимней одежды и их китайским копиям. Первые, безусловно, проигрывают в цене, а вторые в качестве. Резидент технопарка Якутия под торговой маркой «Хатугут-Анас» начал разработку настоящих якутских пуховиков. Ранее компания уже занималась созданием разных элементов одежды, в том числе штанов, жилетов и стелек для обуви. Теперь черед такой одежды, которая выдержит испытания нашим суровым северным климатом. Это, я думаю, цена это, извините, спекулятивная. Никак не может стоить такая куртка 40 даже тысяч, да? Мы делаем по себестоимости плюс, то, что положено себе проценты, да? Эта куртка у нас стоила 14 тысяч в розницу. К нам обратились альпинисты из Челябинска. Сказали свои требования, какие условия эксплуатации. Под это мы подобрали из того, что у нас есть. В общем-то, эта модель оказалась, наверное, довольно удачной. Никто не жаловался. Основное отличие якутских курток в том, что содержится у них внутри. Там, в самом сердце изделий, шерсть оленя. Уникальный материал, который гораздо лучше защищает от холода в сравнении с тем же гусиным пухом, и, безусловно, с синтепоном. А в сочетании с современными тканями, которые идеально выводят влагу, получаются вот такие вот образцы, в которых комфортно как самой ранней осенью, так и самой суровой зимой. И это не пустые слова. Опытные образцы прошли успешное тестирование как в горной местности, так и в условиях городов и мегаполисов. В одежде тепло и в сырых ветреных московских зимах, и в суровых 50-градусных морозах Якутии. Все это благодаря сочетанию шерсти оленя, прослойке уникальной мембранной ткани и флисовым вставкам. Кстати, подобное изобретение официально запатентовано в России. В первую очередь разработки планируют запускать на внутренний рынок республики, но уже потом масштабировать на всю страну. Весь мир зимнюю одежду шьет по образу альпинистов-лыжников. Большинство якутян не являются альпинистами или лыжниками. Мы здесь всадники, мы здесь охотники, мы здесь водители, которые в 7 месяцев отрицательной температуры хотим удобную, эргономичную, легкую в носке одежду. И вот, исходя из этого, мы вдохновились образом Дугуйдана Винокурова, нашего якутянина, который на якутской лошади с полюса холода до Белокаменной дошел. Первые пилотные проекты, первые пилотные образцы у нас появятся уже до первого снега. Мы дадим нашим туристам возможность, что если они в Якутию приезжают, они могут в нашей местной зимней одежде, которая удобная, которая модная, не прочувствовать те самые экстремальные холода и приятно впечатлиться нашей зимой. Безусловно, подобные разработки положительно сказываются на туристической привлекательности и узнаваемости региона. В целом, за последние 5 лет этой сфере уделялось большое внимание. Например, только в этом году на грантовую поддержку туризма в регионе направят 67 миллионов рублей. А это значит, что еще больше людей смогут посетить разные уголки республики и почувствовать настоящую силу духа Якутии. Петр Васильев, Артем Алексеев, Якутск.